У меня, правда, просьба одна, если можно озвучить эту просьбу. Это от всех тех иностранцев, которые здесь приезжают и потом эту боль ощущают на себя. Потому что уже очень долгое время находится то, что вот погибают хлопцы. К примеру, даже Георгий Джани Лидзе также погиб Азовец Радибор. Моя просьба к Верховной Раде, вот большая просьба, я за живых не требую, награды не требуем. Пусть хоть один листочек написят, чтобы семье подошла подошло это, этот листочек. Я не знаю, почему также в юриспруденции почему-то отмечают, что вот мы не имеем права вас, так скажем, называть бойцами. Обязательно почему нас должны волонтерами называть, потому что мы вместе с рядом, с боку в бок воюем вместе с украинцами. Может нужно пересмотреть юриспруденцию украинской э, конституции, потому что все, весь мир знает уже, что грузины и разные э, воины, иностранцы воюют за Украину. Так что есть одно, это уже, ребята, не только ваша Украина, это и наша Украина. Ну, вы можете даже спросить и тех э, у которые воевали в Грузии, наши, э, их грузинское отношение к ним и сегодняшнее отношение к нам в некотором варианте. К сожалению, только можно сказать, что 40% наверное ожушает, что с ними рядом братья грузины стоят. Потому что э, ну, у меня самого был факт, когда я в Запорожской, э, так скажем, Хортицком ЗАГСе хотел расписаться, но ну, мне прямо ответила там женщина, вы знаете, вы, э, ну, я привез к нему документы, показал, что я был ранен, что я участвовал в разных боях, и так далее, и так далее. Но она мне ответила, извините, пожалуйста, но вы должны были каждый день отмечать, откуда из передового был вопрос. Ну, они сказали, что из... прямо, в прямом слове. Я говорю, она прямо сказала слово. Вы, наверное, иностранцы здесь имеете руку на бесплатные гробы когда я вижу, что погибают хлопцы на передовых, и ни один депутат не посмел при, прийти там, и те депутаты, которые сейчас в униформе сидят в Верховной Раде, к сожалению, к сожалению, легко фотографироваться у танка, а потом на второй день приходить здесь и крутым быть. Вот в Верховной Раде нужно запретить тем людям, которые просто носят униформу, потому что униформа сейчас – это честь и доблесть украинской армии. Сейчас на тех 18-летних и 19-летних хлопцев ну, строится украинская армия. И что они будут показывать? то, что за ними не присматривает государство, то, что в Верховной Раде обсуждают, так скажем, в выборном кампании, как зачислить 4-5 миллиардов гривен, вместо того, чтобы за инвалидами присмотреть, вместо того, чтобы присмотреть за детьми погибших хлопцев, пожалуйста, задумайтесь об этом, что в этой стране идет война.